Ребят, всем салют! Готовлюсь я сейчас к соревнованиям по стритлифтингу, который пройдет 6 апреля, Московская область, город Чехов. Записался я на многоповторку по подтягиваниям и отжиманиям с дополнительным весом 16 и 24 килограмма. Покажу вам сегодня свою мини-тренировочку. Будем также подтягиваться и отжиматься как и с дополнительным весом, так и с собственным. Приятного просмотра! Что, погнали!